Николай Гумилев. Слово. Вонный день, когда над миром новым Бог склонял лицо свое тогда. Солнце останавливали словом, словом разрушали города. И орел не взмахивал крылами, звезды сжались в ужасе к луне. Если точно розовое пламя слово проплывало в вышине, а для низкой жизни были числа, как домашний подъеременный скот, потому что все оттенки смысла умное число передает. Патриарх седой себе под руку, покоривший и добро, и зло, не решаясь обратиться к звуку, тростью на песке чертил число. Но забыли мы, что осиянно только слово среди земных тревог, и в Евангелии от Иоанна сказано, что слово — это Бог. Мы ему поставили пределом скудные пределы естества, и как пчелы в улье опустелом дурно пахнут мертвые слова.